И представляю вам финал работы над витражом с птицей. Моя подопытная смогла немного передохнуть, когда я оборачивала ее фольгой. Смотрите, какой красивый контраст синего и меди. Но тут я перешла к этапу пайки. Я серьезно считала, что моя схема простая, и сама птица действительно шла достаточно легко. Но эти подвески под ней меня добили. Я очень долго мучилась с ними, и в итоге все равно получилось не совсем так, как я хотела и представляла. В любом случае, я горжусь, что закончила птичку-невеличку, несмотря на все сложности. Теперь я могу со спокойной душой заполнить свое дерево навыков. Вы знаете, иногда вещи происходят не совсем так, как ты это представляешь, и в этом есть своя своеобразная красота. Спасибо, что были со мной, и до новых встреч!